Привет, друзья! С вами Виктор Ладней от Закарпаття Broadcasting Company. И мы начинаем новый проект на нашем YouTube-канале «Прохождение Ведьмака Дикой Охоты» или «The Witcher Wild Hunt». Игру будем проходить в формате Let's Play, то есть не Walkthrough. В чем разница? В том разница, что Walkthrough — это прохождение и критика игры, как прописаны там, допустим, графики, как все создано, какая логика завершения. А Let's Play — это просто будем наслаждаться созданной игрой, сюжетом. Хочу напомнить, что игра создана CD Projekt Red, но на по мотивам романов «Ведьмак» польского писателя Андрея Сапковского, и это заключительная часть трилогии. И да, все серии в основном будут в формате Full HD 1080 пикселей, 16 на 9. И будем заливать видео по 30 минут, одно видео в день. То есть серия в день. Дальше. По поводу игры. Сюжет крутится вокруг Ведьмака. Ведьмак — это персонаж, которого по книге, значит, ну, по истории, брали детей, и их, как бы, ну, им давали разные сумеси трав, и дети понемногу деформировали, им оттачивали, как бы, их боевые навыки, и у них ускоренный метаболизм, есть определенное чутье, и они очень сильно, как бы, научены противодействовать монстрам. Откуда появились монстры в мире? Был катаклизм, значит, и после него каким-то волшебным образом начали появляться монстры, и появилась вот эта секта ведьмаков. По поводу главных героев. Значит, есть четыре главных героя в игре. Это Геральт из Ривии, собственно, ведьмак, на заставке которого вы видите. Это Йеннефер из Вангерберга. Это чародейка, возлюбленная Геральда. Потом Цирилла — это ученица Геральда. И Трис — это чародейка и любовница Геральда. Плюс множество дополнительных персонажей. Игра очень, ну, игра в формате open world, то есть мир огромен и очень интересен. И есть несколько вариантов окончания игры. Есть две хорошие концовки, одна плохая концовка. И есть три дополнительные концовки, о которых мы поговорим позже с вами. И, ну и, конечно, слоган игры: этому миру не нужен герой, ему нужен профессионал. Итак, да. И, пожалуй, начнем, как бы, нашу вступительную часть из маленького такого ролика из самой игры Witcher. Before me, hungry, terrified, clutching your babes to your breast. Emperor Emir has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed you, so now you turn to the gods. And yet you do not plead. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead, you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago, in a time past.
our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction, the trolls, the corpse eaters, the werewolves, did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Sent to fight monsters, though they could not distinguish good from evil. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years. But a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day, they shame us with their very existence. The North bleeds, flogged by war. The battles are the gods' whip, chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The wild hunt rides the sky with every full moon. The Dark Raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Can we chart a course back into the light? Will we find the strength to banish the mages from our kingdoms? Unite around the warmth of the eternal fire. Nigh is the time of the sword and axe. None will fight this war in our stead. Nigh is the time of madness and disdain. Итак, да, вот такое вступление у нас от разработчиков игры. Давайте быстренько пройдемся по настройкам. Значит, в основном все подсказки и субтитры у меня будут на русском языке, только аудиоактеры будут на английском, поскольку выложились не получше русских. И перейдем, значит, к видео. Значит, масштаб у меня 16:9, и как бы все на максимумах. Это мини-видео настройки, обработка, масштаб, общее, вот вам, пожалуйста. Такая ситуация, и начнем мы новую игру. Играть буду быстрее всего на уровне боли и страдания. Потому что, насколько я знаю, последняя сложность уже для сильных таких задротов вечера. Эта сложность как раз для Let's Play идеально подходит. Ну и так, погнали. Yeah.
find that amusing. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. So, later then. See you later. Итак, друзья, да, такое вот красивое нам вступление сделали разработчики игры. И на этом, пожалуй, первая как бы вступительная серия прохождения Вечера закончится. И да, друзья, смотрите наши серии, пожалуйста, подписывайтесь на наши каналы, лайкайте нас и делитесь. И мы будем стараться делать для вас завтрашнего дня. Я начну постить по одной серии в день. Спасибо большое всем, кто нас смотрит. Все. Удачки!